Я думаю, что вся команда сегодня сыграла безобразно в обороне. И, конечно, очень обидно и для нас, и для болельщиков, для всех проигрывать такие матчи. Но я думаю, у нас все впереди, борьба вся впереди. Мы, у нас есть две домашние игры. К сожалению, к сожалению, действительно сыграли сегодня безобразно в обороне всей командой. Но жизнь продолжается, и нужно набирать очки в следующих играх. Да. Ну, всегда, всегда, когда все в команде хорошо, все супер, все довольны. Как только появляются какие-то проблемы, здесь и проверяются футболисты, здесь и проверяется команда. Я надеюсь, мы выдержим это испытание и будем идти дальше. Но, к сожалению, у нас нет левого защитника сейчас такого, который нам нужен. К сожалению, Женя получил травму, и его полноценно заменить, к сожалению, мы сейчас не можем. Конечно, я считаю, Никита сегодня отдал все силы борьбе. То, что у него сейчас есть, это молодой парень. Я считаю, у него есть будущее и в этих матчах, в матчах с Шахтером, Стяува, проверяется его характер. Я думаю, у него большое будущее. Но я опять же говорю: все сыграли плохо в обороне. Но если бы у меня был креативный игрок с левой ногой на левом фланге, я бы выпустил с удовольствием. Ну, во-первых, мы сегодня играли с хорошей командой. Я считаю, очень добротная команда, еще раз, которая знала, как выходить в атаку и знала, как обороняться. Сегодня, действительно, я считаю, игроки Ольбурга показали свою лучшую игру, потому что был очень сильный мотиватор, был очень сильный раздражитель, чего, к сожалению, наверное, не было в наших глазах. Я не знаю насчет графика, еще раз повторюсь, все команды играют в этом графике перед, перед игрой, в тренировочном процессе. Я не видел, что футболисты там супер загружены, но насколько компактно сыграл Ольбург и не дал нам ничего создать, наверное, это заслуга этой команды. Но, конечно, логично было выпускать второго нападающего, и вышел Теодорщик. Конечно, пытались усилить атаку, но к сожалению, из этого ничего не вышло. Лэнс то же самое, он был блеклой тенью того, который он был в прошлых играх. Надеялись на его скорость. И во втором тайме были моменты, когда он ее проявлял, но недостаточно для того, чтобы, для того, чтобы вскрыть эту оборону. И по Мигелю пытались выпустить креативного игрока, потому что мы проигрывали 2-0, и нужно было атаковать. Я надеялся, у Мигеля очень хорошие первые пасы. И... Поэтому его выпускали, был счет 0-2 и нужно было атаковать. Еще раз, я сейчас не хочу никого обвинять, действительно проиграла вся команда. И отвратительно сыграла в обороне вся команда. И в атаке, особенно второй тайм, не было той свежести. Но опять же, есть проблемы, будем их решать и идти дальше. Наверное, после той ничьи с Олимпиком, которая была в Киеве, наверное, все сразу сказали команды нет, но я рад, что команда после этой игры собралась и показывала, я считаю, хороший футбол. Сейчас, наверное, иногда нужна такая встряска для футболистов, чтобы они поняли, что мы все-таки находимся на каком-то пути, а не мы уже чего-то достигли. Мы об этом говорили, предупреждали, и я сам это прекрасно понимаю. Надеюсь, это встряска и для меня, и для всей команды.